Славянские веды. Боги стихий. Боги стихий огня, земли, воздуха и воды были порождены не человеком, а самой природой. Это тоже эгрегоры, но не человеческих мыслей, а конгломераты эмоциональных выбросов животных, людей и растений. Стихийные боги из-за преобладания животных эманаций были плохо управляемы, и поэтому жрецы старались насытить их человеческими эманациями, чтобы ими можно было управлять. И если умершие попадали в землю, то их астральные и ментальные оболочки сливались с земной стихией. Если в воду, то с водной стихией. Если сгорали, то с огненной. А если их пепел развеивался по воздуху, с воздушной стихией. Несомненно, что каждой стихией управлял эгрегор. Структурировать и подчинить человеку этот эгрегор – сложная и трудная задача, которую в далеком прошлом успешно выполняли волхвы. Одним из способов, помогавших им приручить эти природные эгрегоры стихии, был способ захоронения людей. Насыщая дикие эгрегоры стихий душами умерших людей, волхвы подчиняли стихии своей воле. Душа, согласно древним представлениям, окончательно покидает тело через 3 дня. И если после этого периода человеческое тело предать одной из стихий, душа попадет на какое-то время в эту стихию. Археологические раскопки и описания древних путешественников донесли до нас 4 способа захоронения умерших в России. Сжигание и хранение пепла в урнах в красном углу дома. Душа попадает в эгрегор огня. Сжигание и развеивание пепла по ветру в эгрегор воздушной стихии. Помещение усопшего в ладью, которую поджигали и пускали свободно плыть по реке, в эгрегор водной стихии. И, наконец, закапывание в землю с предварительным сжиганием тела в эгрегор земной стихии. Способ захоронения зависел от часа наступления смерти, ибо каждому часу суток соответствует своя стихия. Закапывание несожженных трупов, которые сегодня преобладают в Европе, ведет к задержке перевоплощения людей, так как неразложившееся тело держит душу около себя. Наблюдение итальянского ученого Паула Кортеса за неразлагающимися умершими, находящимися в стеклянных саркофагах, показали, что у покойников на протяжении многих лет периодически возникала электрическая активность век, воспринимаемая очевидцами как подергивание, что свидетельствует о возвращении души в тело и попытке его оживить. Поэтому для быстрого перевоплощения, даже если и предписано попасть в землю, тем не менее умершими лучше быть предварительно сожженным. Из дошедших до нас сведений о древних первобогах можно сделать практически однозначный вывод, что стихиям огня, земли, воздуха и воды могли управлять, соответственно, Ярыла, Макощ, Стрибог и Купала. Ярыла, Ярун. В России было известно 4 огненных бога – Хорс, Перун, Яровит и Ярыло. Но за стихию огня мог быть ответственный только Ярыло, ибо Яр на древнерусском, борейском означает силу, а суффикс «ило» указывает на производителя этой силы. Хорс считается менее изученным богом, о нем практически нет никаких сведений. Но корень хор широко распространенный в русском языке. Хоровод, хор, хорошо, от слова хорсом, указывает на его большее отношение к человеку, чем к стихии. Перун-громовержец был почитаем как главный бог, поскольку во Владимирской реформе именно он поставлен во главу пантеона. Имя бога Яровита состоит из корня «яр» и суффикса «вит».
означающего носителя какой-либо черты, в данном случае силы. Но поскольку Ярыла – постоянный производитель силы, значит только он мог осуществлять функции бога огненной стихии. Сведения об Ярыле исследователи почерпнули в основном из этнографических данных, записей народных праздников и обрядов. По представлениям белорусов, это всадник в белой одежде, на белом коне, молодой, красивый, босой мужчина, держащий в правой руке человеческую голову, последствия влияния лунного кольта, а в левой – снопик ржаных колосьев. Иногда при заговорах у белого всадника появляются два сына, что отсылает нас к древнейшим культам близнецов. По поводу трех других стихий вопросов не возникает, поскольку еще в досоветский период исследователи славянских богов определили, к каким стихиям они относятся. Макошь. Культ Макоши был весьма распространен в России. Ряд исследователей связывают ее со всем нижним, левым, темным, влажным, с дождем, ночью, с половой жизнью и плодородием. Однако ни одно из этих представлений не соответствует действительности. В разных местах России встречаются другие произношения – Мокощ, Мокша, Макеш, Магощ. От последнего, по мнению исследователя славянского вопроса Глинки, жившего в XIX веке, происходит слово «могущ» – могущество, которое связано с богатством, а поэтому Макошь он считает богиней скота. По представлениям Рыбакова и ряда других исследователей, Макошь является богиней плодородия. В действительности же Макошь, мать и Кош – судьба, можно прочесть как мать судьбы. А кто или что, кроме земли, может определять нашу судьбу и будущее человека? Устойчивое древнерусское словосочетание «мать-сыра-земля» подтверждает наш вывод, что в древности мать и земля означали одно и то же. На это же указывает имя египетской богини Нижнего мира Ма. Поэтому именно Макошь является олицетворением стихии земли. Конечно, она не только дает плодородие. Благодаря этой стихии могут происходить и землетрясения, которые опять-таки ею же могут быть и остановлены. Она ведала всеми богатствами земли и могла допустить или закрыть доступ к ним. Как пишет Блаватская, Машмак, имя созвучное с Макошью, у атлантов означало силу, которая в один миг могла стереть в порошок целые города и разрушить мир. Ряд исследователей связывает ее имя с санскритскими корнями мук – освобождать, отпускать, другие со словом мокша – освобождение, утекание, смерть, а третий – смокки – ночь, освободительница. Но все эти трактовки вряд ли доказуемы, поскольку не имя Макошь происходит от перечисленных слов, а эти слова произошли от имени Макоши, так как имя Бога всегда первично. Героиня сказов Бажева, хозяйка Медной горы, имеющая реальный прототип, и есть Макошь. У китайцев Магу – бессмертная дева, помогающая людям, похожа на прекрасную 18-летнюю фею. Впоследствии ее стали называть Магушань, что также созвучно с Макошью. Древние боги были и остаются вполне реальными участниками нашей повседневной жизни. Но в отличие от одиночных духов, манифестация богов носит торжественный, величественный характер. Являются они, как правило, со всей своей свитой в местах наибольшего скопления людей. Известны случаи появления перед людьми древних богов со своими свитами, описанные в греческих легендах, а также современные видения Девы Марии. Таких случаев, не ставших достоянием гласности, очень много. Можно, конечно, сомневаться в подлинности этих событий или пытаться объяснить их массовым гипнозом, хотя полученные фотографии, обошедшие весь мир, снижают долю скептицизма. Стрибок, стриба. В слове о полку Игореве ветры названы стребожьими внуками, что дало основание исследователям говорить о нем
как о боге воздушной стихии. Хотя это не вызывает сомнения, но некоторые историки пытались приписать этому богу совсем иные функции. Например, связывали его с Дашбогом или ставили во главу всего славянского пантеона. Известный исследователь русской истории Ю.П. Миролюбов в своей работе «Сакральная Руси» приводит заговор-сутру, которую использовали мельники для вызывания ветра во время полного штиля. «Стрибу-стрибу подобрей, на крупчатку нам повей, на крупчатку да на дерть, аби стібе людям смерть. Повей стрибу нам из неба, треба нам на завтра хлеба». Этот пример подтверждает отношение Стрибога к воздушной стихии. Но Бог не может быть просто ветром. Он может быть прародителем всех видов ветров, названий которых в русском языке существует множество. В древности воздушные явления – ураган, вьюга, метель, посвист, ветер – воспринимались нашими предками как живые существа. Возглавлял же все это ветровое разнообразие бог воздушной стихии Стрибог. Артур Кларк, наслушавшись невероятных рассказов очевидцев о разумном поведении ветра, когда он преследует человека, чем-то провинившегося перед ним, написал фантастический рассказ, не подозревая, наверное, что затронул одну из глубочайших тайн природы и ее разумность. Человек разумен, но он лишь часть природы, а часть не может быть развита больше целого, то есть природа тоже разумна, и мало того, она гораздо разумнее человека. Ряд исследователей справедливо полагают, что имя Стрибога связано с санскритскими корнями «стри» – простирать, расширять, и «простара» – простор, пространство. Купала – купалу. С легкой руки Кайсарова, славяниста XIX века, Купала стал считаться богом плодов. Геоглинка вслед за своим современником Кайсаровым тоже считал его богом плодов, цветов и урожая. Статуя Купалы стояла в Киеве. Он считался веселым, прекрасным богом, был одет в легкую одежду и держал в руке полевые плоды. На голове у него был венок из цветов купальниц. Такой подход характерен для всех ранних исследователей древней культуры, которые обилие богов объясняли тем, что у наших пращуров любое природное или человеческое действо имело своего бога. Но эти выводы ошибочны, как и описание внешнего вида Купалы, взятые из фольклора. Другие исследователи считают, что Купала связан с римским Купидоном, божком любви, чье имя означает стремление и сильную страсть, и выводят его имя из индоевропейского корня «куп», из которого якобы происходит русское «кипеть». Но и это мнение ошибочно. Купала – это не бог, а богиня, на что указывал еще С. Фомицын, который тоже привел по этому поводу фольклорные данные. Такое разночтение относительно пола данного бога может говорить лишь о том, что культ Купалы уже однажды исчезал и возрождался вновь, но уже с измененными функциями. Поскольку праздник этой богини, отмечавшийся в народе 24 июня, приходится на водный месяц, то она могла быть богиней водной стихии. Официальное церковное его название – праздник Иоанна Предтечи, но в народе его по-прежнему называют праздником Ивана Купалы. Объединение в одном имени древней богини и христианского святого произошло в силу совпадения водного крещения – купания с божественным именем Купала. То, что это женский персонаж, следует из логики древних об уравновешивании женского и мужского начала. Ярыла – огонь, мужское начало, Макаш – земля, женское, Стрибог – воздух, снова мужское, а Купала – вода. По этой логике обязана иметь женское начало. От ее имени происходят слова «купаться» и «купель». Ей подчинялись не только вилы, русалки, всевозможные водяные и местные водные духи, но и реки, моря, океаны со всеми их богатствами, дожди, ливни и все виды осадков с их благостными последствиями.
Последнее обстоятельство определяло ее важнейшую роль при вызывании дождя для получения урожая. Поэтому плоды в руках Купалы – это лишь следствие вовремя прошедших дождей, что ввело в заблуждение исследователей Кайсарова и Глинку относительно основной функции Купалы. Приведенные здесь сведения о 4 богах, отвечавших за стихии, далеко не полны. Но для нас важно правильно определить соответствие имен богов той или иной стихии, для того, чтобы входить в древний эгрегор и управлять стихиями. Распределение имен богов по стихиям огня, земли, воздуха и воды представлено в таблице. Огонь – Ярыла, земля – Макаш, воздух – Стрибок, вода – Купала. Каждый бог пантеона имел свою стихию, а эта 4 богов отвечала конкретно за проявление соответствующей стихии. Боги возрастных периодов. Число 4 таким образом лежит в основе строения всего мира, и древние широко применяли его в устройстве своей жизни. Например, Веды выделяют 4 касты: варны, брамины, жрецы, шудры, земледельцы, кшатрии, воины, но правильнее назвать их ремесленники, вейши, купцы или старейшины. Распределение по кастам, существовавшее в древности, было присуще и древнерусскому, борейскому народу, о чем свидетельствуют сохранившиеся в русском языке слова, сходно звучащие с санскритским обозначением каст. Постигающие духовное совершенство, у которых поведение и мышление было подчинено моральным принципам, назывались на санскрите брахманами. В русском языке сохранилось прилагательное «рахманный», означающее спокойный, тихий, кроткий, неразвязный, то есть можно предположить, что зреческую касту в России называли рахманы. Действительно, слово «рахман» состоит из 3 частей. «Ра» – древнее название реки Волги, одновременно имя Господа. «Х» – древнерусская буква «хер», означающая священнослужителя. «Ман» – манить, привлекать, на санскрите думающий, рассматривающий и одновременно человек. Поэтому Рахман означает человека, притягивающего Бога. Сохранившиеся древние произведения хождения Зусима к Рахманам, где Рахманы описаны как жреческая каста, в которую принимаются люди, достигшие 300 лет, подтверждают нашу точку зрения. Санскритскому слову «шудры» соответствует русское «судари», первоначально означавшее касту землепашцев, а потом употреблявшееся как обращение. В древности так могли называть людей, придерживавшихся морали, которая наиболее способствовала жизнедеятельности общества. Древний смысл этого слова заложен в первоязыке. «Су» у египтян означало «начало», а «дарь» – «дарить», то есть «дарование начала», «дарованное начало». Но в Индии шудр сделали бесправными. Санскритскому слову «кшатри», древнерусскому «государь» может соответствовать еще более древнее слово «кождарь», то есть человек, которому дарована высокая судьба. От кождаря произошли слова «государь» и «кшатри». Кстати, «кшатри» санскрита переводится не только как воин, но и как царь, что в русском тождественно государю. Кшатри по смыслу больше соответствует русскому слову «дружинник». Таким образом, государи – это люди, постигшие дружбу, овладевшие высокой духовностью, не поддающиеся на аморальное воздействие и сообразующие свое поведение с общечеловеческими моральными принципами. По мнению исследователя из Санкт-Петербурга Захарова, санскритскому вейше соответствует древнерусское веси,
то есть жители. Вспомните выражение «по городам и весям», имеющее равновесие между духовным и материальным. Отсюда слово «весы». Более правильное отношение к кастам было в древние времена, поскольку в древнерусском языке название стихий соответствует названиям каст. От огня происходит огнищане, от земли – земледельцы, более поздние землепашцы, от воздуха – воины, а лучше сказать воздействователи, от воды – ведуны. Согласно ведам, человек последовательно должен пройти все 4 возрастных периода. До 24 лет человек был обучающимся монахом, который постигал все житейские премудрости, основы земледельческого искусства, необходимые для жизни ремесла, знания об обрядах, праздниках, способы ведения хозяйства, навыки, необходимые в семейной жизни и при воспитании детей. В это время человек обучался играть на музыкальных инструментах, танцевать классические и ритуальные танцы. Он узнавал секреты целебных трав, законы природы, волхования и военного искусства. С 24 до 48 лет человек мог стать семьянином и обзавестись семьей и хозяйством. Женщина в этом возрасте уже получила знания и могла стать женой, жнаной, знающей. Мужчина от слова «муза» овладевал творческими энергиями и мог стать главой семейства. В этот период люди растили и воспитывали детей и на практике реализовывали полученные ранее знания. С 48 до 72 лет человек мог посвятить себя служению обществу, стать ремесленником или воином. Мужчина уже не был основным кормильцем семьи, и гибель его в военном походе не влияла на общественное воспроизводство людей. Но человек мог продолжить оставаться земледельцем, открыть свое дело или стать служителем культа, но наибольших результатов он достигал именно как ремесленник или воин. После 72 лет человек автоматически становился старейшиной и мудрецом, и этот период у него длился до 96 лет. В России люди, достигшие этого возраста, как правило, становились странниками, которые ходили от села к селу и делились своим жизненным опытом и накопленной мудростью. Странники просуществовали в России вплоть до 1917 года и были уничтожены законами новой власти, преследующими за бродяжничество. Странника можно было встретить и при советской власти, вплоть до 50-х годов. В Индии существовала также каста неприкасаемых, парии, и каста изгнанных из всех каст, чандалы, или другое встречающее слово чанталы. Этому слову можно провести параллель с русским словом чалдоны, производной от глагола чали – притягивать, и существительного дно, дословно притягнутые на дно. Хотя в древности слово «дно» имело положительный смысл и означало глубину. Официальная христианская церковь называла чалдонами староверов, изгнанных христианами из общества. В XIX веке этим словом стали называть беглых каторжников. Сейчас слово «чалдон» не имеет отрицательного смысла и, видимо, никогда не имело, поскольку им называют в народе коренных сибиряков. Неприкасаемые парии – это неудачный перевод. Правильнее было бы перевести безнравственные, аморальные люди, но у которых еще есть шанс стать лучше и в следующем воплощении остаться людьми. Индуистским париям соответствует древнерусское слово «изгои», что означало изгнанного из цепи воплощений. Каждый период имел свое название, сохранившееся до сих пор в русском и других языках. Юность, молодость, зрелость, старость, которые сегодня вследствие уменьшения продолжительности жизни определяются физиологами совсем иначе. В таблице 2 представлено, как они определялись в древности.
Связь русских возрастных периодов с кастовой системой Индии. Стихия. Огонь. Древние касты России. Огнещане. Касты России Рахманы. Касты Индии Брамины. Возрастной период 20:00-24 юность. Стихия Земля. Земледельцы. Судари. Шудры. 24:48 молодость. Воздух. Ремесленники. Государи. Кшатрии. 48:72 зрелость. Вода. Ведуны. Веси. Вейши. 72:96 старость. Каждому периоду человеческой жизни соответствовал свой бог. Наиболее вероятные имена кастовых возрастных богов – Хорс, Велес, Свентовит и Вей. Хорс – бог знаний, имеющий огненную стихию, управлял волховским монашеским студенческим периодом жизни человека. Имя его упоминается в нескольких памятниках древнерусской литературы. Например, слово о полку Игореве он назван великим. Но особенно часто его называют в христианских произведениях, направленных против древней веры. Слово некоего христолюбца, слово о том, как богонесущие языцы кланялись идолам, слово и откровение святого апостола. В апокрифах, то есть запрещенных христианской церковью источниках, хождение Богородицы по мукам, беседа 3 святителей. Исходя из того, что на древнеиранском языке хорсет означает солнце, а у индусов хара – огонь, некоторые исследователи считают хорса индоиранским заимствованием и чужим богом, с чем совершенно нельзя согласиться. Корень хор сохранился во многих русских словах, охватывающих широкий спектр значений, а это может говорить лишь о древности и изначальности этого корня. Хор, хоровод, хоромы, хоруг, знамя, хорунжий, знаменосец, впоследствии офицерский чин, хороница, волховское умение становиться невидимым, хорошо и так далее. Только из этого перечня можно сделать вывод, что Хорс был богом пения, танцев, знаний, хранителем праздничных и бытовых традиций. Он также покровительствовал волховским и военным искусством. Греческое «хорос» означает «место», а древнерусское «хоромы», от которого произошло слово «храм», строение, жилище. Именно в храме хранились все знания. В русской традиции мы встречаем, кроме корня «хор», еще два корня – «гор», откуда русский глагол «гореть», и «корс», откуда «король» и «корона». Такая разветвленная сеть образованных от его имени слов подтверждает наш вывод, что хорс изначально существовал у русского народа, как, впрочем, и у иранцев, и у индоевропейцев, и ни у кого не был заимствован. Вот как описывает Корса исследователи Грушко и Медведев в мифологическом словаре. Он был покровителем питья и еды, бог перов, русский вак или Бахус. Он изображался в виде юноши, венчанного венков из хмелевых плетей, и едва прикрывался листьями хмеля. Надо полагать, что это описание более позднего периода и мало соответствует его первоначальному виду. Именем Хорса русские называли все возвышенности, на которых устанавливались храмы. Они и сейчас обозначаются у нас словом «гора». Корень гор входит во многие русские собственные имена – Святогор, Вертигор, Валигор и так далее. А язык, как известно, в древности у всех народов был единым. Поэтому между русским хорсом и египетским горсом, гором можно смело поставить знак равенства. Египтяне изображали гора в виде сокола или человека с соколиной головой. Его символ – солнце с крыльями. Он покровительствовал власти фараона, а они, как известно, первоначально были жрецами. Согласно дошедшей до нас египетской легенде, Гор победил дракона Сета. Это событие запечатлено в легендах многих народов, в том числе и в христианском мифе о Георгии Победоносце. Как будет сказано ниже, Хорс и ворона
Это имена одного и того же Бога. Поэтому до 24 лет человек должен был не только учиться и быть монахом, как это было в Египте и до сих пор имеет место в Тибете, но и быть поваром. Во всяком случае, он должен овладеть этой специальностью. Велес – волос в лес. В слове некоего христолюбца Велес назван скотьим богом. В Велесовой книге есть фраза, раскрывающая функции Велеса. Велес учил праотцов наших землю пахать и злаки сеять, и жать солому на полях страдных, и ставить сноп в жилище, и чтить его, как Отца Божьего. Санскритское слово «вала» или «бала» означает демона Вала, скрывавшегося в пещере коров бога Индры, что сближает его с вавилонским Баалом, о котором сохранилась подобная легенда. У разных народов мы видим, что боги с корнем Бал и Вал имеют одинаковую функцию. В слове о полку Игореве древний певец Буян назван Велесовым внуком, что дало некоторым исследователям возможность трактовать Велеса как покровителя искусств, в частности, обрядовых песен и поэтического творчества. В этой мысли, несомненно, есть рациональное зерно, но уверенно мы можем сказать, что Велес был покровителем домашнего скота и хозяйства, и кроме этого домашнего очага, благополучия и достатка, поскольку покровительствовал человеку в период с 24 до 48 лет его жизни, когда человек становился семьянином и вынужден был заниматься земледелием. Именно в данный период Велес помогал ему во всех делах и премудростях домашнего хозяйства. В этот период человека начинали величать, то есть называть по имени и отчеству. Он мог повелевать, поскольку у него появлялась воля. Само слово «волос» – «велес» однокоренное со словом «вол», означающим рабочего быка, кормильца семьи. Окончание «с» в слове «велес», как и в слове «хорс», выражало уважительное отношение к данному лицу. Вспомним еще не так давно существовавшую в России манеру вежливого обращения «дас», «что изволите-с», «здравствуйте-с» и так далее. У греков и литовцев это добавление свелось с самим словом, что сохранилось в их именах и фамилиях. Корень «вел» входит во многие слова: великий, вельмога, современная вельможа, величина и так далее. У народов Севера до Одиновского периода был таинственный обряд валас, совершаемый жрицами виолерс. Сравните с именем Валерия, который имеет общий корень с Велесом. Свентовит, Световит, Святовит, Святович. В западнославянской мифологии считается богом богов. Его описание встречается у двух древних авторов – Гельмольда и Саксона Грамматика. Последний якобы в 1169 году, 15 июня, в день святого Витта, стал свидетелем разрушения его храма в Арконе. Согласно этим описаниям, Свентовит был высшим богом, связанных с войной и победами. Его атрибуты – меч, знамя, боевые значки, в том числе изображавшие орла и копье. Ответы оракула храма Световита считались наиболее весомыми. Вот как описывает этого бога Саксон Грамматик. Его статуя сверхчеловеческой величины с 4 головами, каждая из которых с глубокомысленным выражением лица смотрит на одну из сторон света. В правой руке он держал рог, составленный из разных металлов и наполненный вином. Одежда его висела ниже колен, а ноги были сделаны из другого дерева. Четырехглавость Свентовита позволила Рыбакову сделать вывод, что он был богом Вселенной. Но с этим согласиться нельзя. Четырехглавость показывает его главенство среди четверки кастовых возрастных богов, а то, что он встречается иногда и трехглавым, говорит о том, что его период был самым главным для человека и общества. Первые два периода подчинялись ему третьему периоду. Само имя состоит из двух корней – свет, святой, светящийся, и вид,
о значении которого до сих пор идут споры. Одни связывают его с латинским витом «жизнь», другие переводят его как «хозяин», третьи вообще его считают немецким, но все эти мнения недостаточно обоснованы. Древнерусское «витать» означает «обитать», в переносном значении «мечтать». Вспомните, не витай в облаках. Поэтому имя этого бога означает «обитающих в свете», «обитающий в свете». Кстати, на санскрите «витти» тоже означает «свет». И назван он так потому, что к 48 годам человек достигал такой внутренней силы, что у него появлялся внутренний свет, и сделанные им предметы тоже светились внутренним светом. Это и понятно. К этому возрасту человек обретал способность высшего мастерства во многих искусствах, и его изделия становились просто шедеврами. По убеждению древних, предмет передавал новому владельцу и свойства мастера. В древнерусском языке сохранились слова «свита» и «свитка», означающие одежду, сравните со словом «свитер», и глагол от этого слова «свивать», что означало раньше «шить». Оба слова имеют одинаковый корень с именем «свентовит». Это дает основание предполагать, что одним из главных ремесел в этот период у человека было портновское ремесло. Но свита имеет еще значение «сопровождающие лица», поэтому свита означала не просто одежды, но и то, что защищало и возвышало. С другой стороны, французское слово «виньетка» – украшение, ярлык – подтверждает наш вывод, что вещи в этот период делались людьми особенно тщательно и были наиболее красивыми. В этот же период человек мог заниматься и военным искусством, что отразилось в поздней функции свентовита как покровителя воинов, о чем сообщил Саксон-грамматик. Но в действительности свентовит покровительствовал вообще всем людям после 48 лет, в том числе и воинам, и всему тому, чем занимался человек в этом возрасте. Поэтому его можно считать богом ремесел, в том числе военных, но никак не богом богов. Такое представление возникло из-за расприй, существовавших между народами, в результате которых славяне теряли главных богов и передавали их функции менее главным. У западных славян поклонение свентовиту продолжалось вплоть до XII века. Вей, Вай, покровительствовал человеку после 72 лет. От имени этого бога происходит сохранившееся скандинавское слово «фея», мудрая, вечная, всегда молодая волшебница. К 72 годам человек достигал не только мудрости, но и творческого совершенства. Об этом говорит сохранившийся китайский глагол «вэй», означающий «творить», «созидать». С именем «вэй», как считал Кайсаров, связаны древнерусские слова «века», старое слово «вейко» и «век», продолжительность жизни, хотя, на наш взгляд, они возникли позже, когда люди стали жить менее 100 лет. Более древние слова, связанные с этим богом, «веять» и «ветер», от них происходит имя индусского бога ветра Вата. Но борейский вей не связан с воздушной стихией, поскольку завершает четверку богов возрастных периодов и относится к водной стихии. О вее существуют только фольклорные данные. Попытка представить вея была предпринята Гоголем в его произведении «Вий», хотя в его описании больше преобладают устрашающие фантазии христиан, чем реальный образ. К силам тьмы вей не имеет никакого отношения. Наиболее вероятный его облик – юный волшебник, как это сохранилось у скандинавов и в описании фей. Вею в римской мифологии соответствует Вею Вис, бог подземного мира. Такая интерпретация этого бога возникла после того, как продолжительность жизни людей сократилась до 70 лет. И фактически этот бог мог покровительствовать человеку только на том свете. Это положение доказывается и существованием в литовской мифологии проводника душ по имени Совий. С веем связано древнерусское слово «совет».
от которого, видимо, происходит считающееся греческим слово «софия» – мудрость, обычно употребляемое как эпитет к характеристике греческой богини мудрости Афине. Для возрастного периода, которому покровительствует Вей, характерна была деятельность, связанная с изготовлением скульптур и строительством жилья, поскольку в русском языке сохранился глагол, образованный от имени «ваяние», откуда изваяние, то есть скульптура, и «ваять», которое употребляется также в смысле строить что-то очень красивое. От «вея» происходят слова «весь» и «ведун». Последний имеет связь со словом «вода», а «вей», как уже говорилось, тоже относится к водной стихии. С весями тесно по смыслу связано другое слово «купец» от имени богини Купалы. Поскольку торговля у человечества появилась сравнительно недавно, надо думать, что слова «купец» и «ведун» раньше означали одно и то же и связаны с древней традицией обмывания новых вещей, полученных от волхвов или праведников, и использования потом этой воды с целебными и другими целями. Доказательством того, что слово «купец» не связано с торговлей, является довод, что явление купи-продажи возникло совсем недавно, так как люди древности были универсальными и могли производить все сами, так что им торговля просто была не нужна. Достаточно вспомнить уровень единоличников, не вступивших в колхозы и просуществовавших вплоть до 60-х годов. Сегодня мы вынуждены что-то покупать, потому что не умеем сделать это сами. Таким образом, торговля существует там, где существует специализация и конкретное неумение или, прямо говоря, невежество. В каждом возрастном периоде человек достигал универсальности в соответствующих видах и искусствах. В период покровительства Хорса в области кулинарии, траволечения, то есть во всех сферах, связанных с самосохранением человека. В период покровительства Велеса человек достигал универсальности в крестьянском хозяйстве, что способствовало сохранению семьи. В период покровительства Свентовита человек достигал универсальности и мастерства во всех существующих видах ремесел, которые помогали ему сохранить свой род, но прежде всего как портной. В период покровительства Вея человек достигал совершенства в ваянии и строительстве и своей деятельностью способствовал сохранению племени, общины и всех других высших структур общества. Все сказанное о кастово-возрастных богах представлено в таблице. Боги покровительствуют возрастным периодам и профессиям человека. Стихия огонь. Варна огнещане, возрастной период 0,24, профессия повар, бог-покровитель Хорс. Стихия земля, землепашцы 24,48, земледелец, покровитель бог Велес. Воздух, ремесленники 48,72, портной, бог Свентовит. Вода, старейшины 72,96, профессия зодчий, бог-покровитель Вей. После 96 лет, если человек не смог перейти в следующий пантеон, люди снова поклонялись Хорсу, и все периоды покровительства богов повторялись сначала. Наступал второй период – становление человека Рахманом. 4 описанных периода уже заложены в человеке генетически. Подтверждением этого могут служить случаи смены зубов в 100-летнем возрасте, неоднократно описываемые стоматологами. Сначала вырастают молочные зубы, а затем они меняются на коренные. В древности человек не нарушал возрастную последовательность поклонения богам, потому что знал, если нарушишь, покровительство и мощь прекратятся. Антропоморфное изображение богов периодически утрачивалось человечеством и создавалось вновь. Об этом позволяют судить древние культовые строения. Стоунхендж и другие подобные сооружения
находящиеся в различных местах Европы и Азии. Боги изображались, вернее обозначались камнями, менгирами и кромлехами, которых обычно было 12, и располагались они по кругу. Слово «литургия» иногда переводят как «камнепочитание», литос – камень и оргия – искусство, которое в православном христианстве обозначает священнодействие, которое никакого отношения к камнепочитанию не имеет. У католиков службы называются мессами. Выделение древними 4 периодов жизни человека, видимо, связано с жизнью живой природы. Взять хотя бы наблюдение за пчелами. Как выяснили ученые, пчела проходит 4 периода развития. Первый – период роста, когда пчела из личинки превращается во взрослую пчелу. Второй период – когда пчела становится работницей и собирает нектар в пыльцу. Через некоторое время наступает третий, когда пчела несет защитные функции и охраняет улей. И, наконец, четвертый, когда она становится няней, следит за развитием и выращиванием личинок. И у сообщества муравьев и термитов существует подобная организация. Вполне возможно, что когда человеческое общество возрастное деление благодаря закону биологической индукции произошло воздействие на коллективных животных, которые переняли эту систему от людей, и, соответственно, перестройка отношений в обществе неизбежно вызывала перестройку отношений в биосфере. 4 периода в жизни человека. Наряду со словом «касты» в ведах встречается слово «варны», что в переводе с санскрита означает «цвет», «краска». Его можно соотнести с русским словом «воронить», то есть изменять цвет, воздействуя на структуру материала. Действительно, все люди имеют вокруг своего тела различного цвета ауру, особенно заметную, если смотреть на человека со света в темноту. Она может быть белого, желтого, желто-зеленого, зеленого, зеленовато-голубого, голубого, синего, темно-синего, фиолетового цвета. Два последних крайне редки. Иногда в ауре можно наблюдать красные и оранжевые всполохи, которые характеризуют раздражение или возбуждение человека. У восточных авторов встречаются классификации каст ван по цвету ауры, но, к сожалению, не учитывается физический закон